Собачки опять работают. Ездили по этой всей Халикте. Ни одного следочка, но ветер оттуда. Собака одна зацепила, запах ушла. И сейчас вот на краю болота, на границе с лесом, лает зверь. Вот думаю, как к нему подходить. Ветер оттуда. Сюда он вряд ли побежит, потому что он обычно против ветра, как я заметил, уходит. Идти по кустам к нему тоже не вариант. Шумно, кусты высокие. И стоит, пока не движется. Принял решение помаленьку пробираться к нему по краю леса. Попробую. Посмотрю. Так, пока тут вроде бы ничего, ветер хороший. Все шумит. Ладно, дальше включусь.